Рождества Господа нашего Иисуса Христа. И вот это действительно воскресенье является последним воскресеньем в по славянским полным неделей перед Рождеством Христовым. Оно в календаре так и называется. Неделя перед Рождеством Христовым. Или еще называется неделя святых отец. Если у нас э, предыдущая неделя была, посвящена про отца, то теперь святым отцам. То есть э, речь идет, конечно, не о тех святых отцах уже после евангельских, да? имеется в виду, мы называем своими отцами людей, которые потрудились в деле формирования православного богословия да, ну там, да, Василий Великий, Егорий Богослов и ну, прочее, мы их тоже называем своими отцами но сейчас речь, конечно, идет не о них а о тех людях, которые жили до Иисуса Христа те, которые своей жизнью а, в чем-то подготавливали приход Мессии своей жизнью показывали, что они доверяют Богу что они ожидают а, спасения ожидают Мессии и сегодняшнее и евангельское чтение, и апостольское чтение, они как раз были посвящены воспоминанию о этих людях. Если мы с вами вспомним сегодняшнее чтение евангельское, это самое вообще первое, что может быть в Евангелии. Первая глава Евангелия от Матфея. Оно такое немножко, нам кажется, может быть, в чем-то занудным, да, это чтение, потому что оно является перечислением вот этих вот предков, достаточно такое длинная череда да, этих людей, которые один другого родил. Ну, как мы помним, отец Январь даже на последней конференции посвятил немножко времени разбору именно вот этих слов, этого самого начала Евангелия от Матфея, где он обратил внимание на очень важный момент, на самом деле, который мы не замечаем. Помните, как он сказал, что нужно всегда стремиться изучать текст в оригинале, даже начиная с самого первого слова. Если мы читаем Евангелие от Матфея в русском переводе, там это Звучит так, родословие Иисуса Христа, Сына Божия и там дальше, кто там кого родил. Да? А, а, соответственно, даже вот на славянском языке, который ближе к оригинальному греческому, эти слова звучат по-другому. Книга родства Иисуса Христа. А если еще точнее, там стоит слово Генезис, то есть книга происхождения. А мы помним, что Генезис это название первой книги Библии, бытие, да, по-гречески оно так и есть так и называется, генезис, и переводится у нас уже на русский бытие. То есть речь идет о том, что евангелист Матфей собирается писать новое бытие, книгу нового творения, потому что во Христе Иисусе, как человек получает возможность стать новым человеком, новым творением, так и все бытие получает возможность обновиться. Потому что это очень важный момент, братья и сестры, что во Христе Иисусе мы не усовершенствуем старое, мы не пытаемся придать старому какие-то изменения положительные. Нет, в том-то и дело, что старое должно умереть. Ветхий человек должен быть погребен вместе со Христом, и тогда родится новый. Поэтому евангелист Матфей, как тоже прекраснейший богослов, все авторы Нового Завета действительно богословы глубокие, каждый по-своему. И как тоже отец январь отмечал, и Петр Евгеньевич, что нам просто этого иногда не видно, из-за того, что мы действительно недостаточно глубоко изучаем Писание, недостаточно глубоко вообще погружены в ту культуру. А на самом деле, смотрите, одним словом, одним словосочетанием, евангелист Матфей наметил целую богословскую линию. Да? Книга родства, книга происхождения. И сразу же идет параллель с книгой бытия. Что сейчас Матфей нам расскажет о книге нового творения. Что во Христе Иисусе все будет по-новому. Вся тварь, все творение и, конечно же, человек, будут обновлены. Ветхая погибнет и новая родится. Ну и дальше уже перечисление идет, мы помним, да? Авраам ради Исаака, Исаак ради Якова и так далее. Ну и, конечно же, у человека, опять же, не пытающегося заглянуть в оригинальный текст, возникнет вопрос, такая шутка даже есть, как это в древности. Мужчины, что ли, рожали, да, Авраам ради Исаака, Исаак ради Якова. Но здесь, конечно же, речь идет о том, что в детстве языке есть тоже разные слова, которые у нас переводятся как родить. Если тектао это глагол, как раз означающий как сам акт родов, да, то есть когда женщина рожает ребенка, то глагол генао означает зачинать, давать начало. И в этом отношении, конечно же, мужчина действительно начинает ребенок, и дает ему начало, да, дает этот первый содержательный импульс, поэтому когда мы говорим, что Авраам родил Исака, то есть он дал ему начало, да, Исаак дал начало Иакову и так далее, и так далее, и так далее. Вот, и мы помним, что очень многие имена перечисляются. Но самое главное, что там тоже есть глубокая символика, да, о том, что в чем она заключается, что от Авраама до Давида было 14 родов, от Давида до кресления имонского 14 родов и от крещения Илонского до Иисуса Христа тоже 14. А мы помним, что 14 это, э, то, это, так сказать, число имени Давид. Мы помним, да, что была такая э, вещь, которая называлась гематрия. Отсюда, кстати, наше понятие геометрия. Да, это когда можно было исчислить число измерить число любого имени. В каком смысле? Ну мы помним, что и в славянском языке это так, и в греческом, что не было раньше обозначений цифровых, а буквами обозначали цифры. Это потом позже уже у нас вот эти арабские так называемые цифры появились. Вы помните, да, что наши цифры, они называются обычно арабскими. Есть еще римские такие палочки, да, как мы знаем. А, вот. а раньше обозначалось все буквами. Поэтому получается, что каждое имя, если разложить по буквам и, и соответствующие цифры подобрать, то можно сплюсовать и получить определенную сумму. Вот имя, гематрия имени Давид это 14. Поэтому Евангелист Матфея опять даже через это проводит определенную богословскую э, линию. Он говорит о том, что Христос – это и есть истинный потомок Давида, это истинный Мессия. И вот именно через это Он нам об этом и говорит. И очень важно, что действительно в этой линии, которая идет от Авраама до Иисуса Христа, мы видим ведь не только сугубо праведных людей, да? мы видим там и людей, которые по-разному себя проявляли, но тем не менее очень важно, что все равно вот эта основная линия, это стремление людей к Богу, это доверие к Богу, оно все равно превалировала. И именно поэтому стало возможным существование еще тогда Ветхозаветной религии, веры в единого истинного Бога. И в лоне этой религии, конечно же, рождается значит, наш Иисус Христос. И вот как раз апостольский отрывок сегодняшний, этот отрывок из посланий к евреям, говорит нам о том, как эти люди, ветхозаветно стремились к Богу, как они проявляли чудеса верности э, своему Всевышнему, Я помню, как там перечисляется Очень-очень много людей начинают. Авраама, который поверил Богу и пошел туда, не зная куда. Да, мы все знаем эту детскую сказку, а по большому счету ведь она как прототип, так сказать, герой этой сказки мог быть Авраам. Потому что Аврааму было сказано, что оставь свою родину и иди туда, куда я тебе скажу, не сказав куда именно. И Авраам действительно оставил насиженное место, где все было стабильно, где все было прекрасно, и должен был пойти туда, куда укажет ему Господь. И так многие жили верой, да? и судьи израильские и цари израильские благочестивые и пророки в конце концов да которые тоже подвергались различным трудностям и и все равно доверяя Богу они проповедовали они пророчествовали выражая волю Божию. и вот всех этих праведников перечисляет апостол Павел и говорит что мне не, не хватит времени чтобы перечислять всех тех кто жил в Ветхом Завете и действительно доверял свою жизнь Богу которых и терзали да им Отдавали нас едение э, диким зверям, и побивали камнями, и перепиливали пилами. да Были даже такие казни, мы помним. Человек вообще очень в этом смысле, к сожалению, изощренное существо. да. Может придумывать такие виды казни и пыток, которые действительно ни одно другое живое существо э, не придумает никогда. Даже помните, пророк Исаия по преданию был перепилен деревянной пилой. Да? Деревянная пилой это, наверное, еще мучительнее, чем чем он такой металлический, да, скорее всего, вот. Поэтому мы видим, как действительно страдали эти люди, как они, доверяя Богу, терпели вот эти трудности и несчастья. Но в конце концов апостол Павел говорит, что они делали это и терпели, и доверяли, ради того, что ощущали, да, и дано было, было предощущение того, что придет в конце концов Спаситель, придет Мессия, придет спасение. И апостол Павел всегда делает параллель, да, он всегда пытается к нам обратиться с каким-то вещеванием. Он говорит, что смотрите, те люди, жившие до Христа, они ведь не знали Христа, они с ним не встречались. Но они чувствовали, что Мессия придет. Он говорит, тем более вы, говорит, люди, живущие после Христа, как же вы не можете увидеть, что во Христе спасение? Как же вы можете пройти мимо Христа, если даже люди, жившие до Него, всю свою жизнь предали Богу и надежде на то, что придет Мессия? Это для нас действительно очень важно, братья и сестры, потому что эта неделя, это воскресенье неспроста, да, вот оно шествует празднику Рождества Христова для того, чтобы нас с вами подготовить, чтобы мы с вами ощутили глубину и полноту этого праздника, который к нам идет, праздника Рождества Христова, чтобы мы тоже приготовили свое сознание, свое сердце для того, чтобы вместить эту тайну, вместить тайну Бога воплощения что сам Бог ради любви становится человеком и рождается в ясле, да, и не было его места даже в гостинице, как мы помним об этом, мы обо всем будем, конечно, еще говорить уже на следующей неделе. Но сейчас мы просто готовимся, сейчас мы можем поймать вот эту тишину, эту зимнюю погоду, снежочек нас наконец-то посетил, да, и вот в этой тишине, тишине, которая находится даже природа, в неком таком безмолвии, да, застывшим мы с вами можем <laughs> поразмышлять над этим и действительно подготовить себя к встрече ведущего спасителя чего я всем нам с вами и <laughs> желаю напоминаю что у нас с вами на следующей неделе уже рождественские богослужения в начале в среду 6 января в так называемый сочельник рождественский да состоится утром богослужения длительное но очень торжественное очень глубокое из него, как правило, праздник Рождества очень трудно прочувствовать до конца. Поэтому всех вас мы а, будем на этом богослужении ждать, даже если не к началу, то хотя бы там ну, с опозданием, но приходите. В 8 начнется оно рано, да, специально, чтобы все не, не уйти слишком туда к вечеру. В 8 часов оно начнется с так называемых царских часов. Да, это когда все часы, 3, 6, 1, 3, 6, 9 будут прочитаны но только еще с особым торжеством. На каждом части читается отрывок из апостола из Евангелия. Вот такая очень красивая служба, которая свойственна только празднику Рождества, празднику Крещения и празднику Святой Пасхи. Да? То есть трижды бывают такие царские часы у нас, согласно современной богослужебной практике. После этих часов сразу же начнется вечерня, которая перейдет в литургию Василия Великого. Василия Великого литургии давно не служили, как так получается, что все те случаи, когда служится эта литургия, они все на первую половину года приходятся, да, а на второй половине года у нас с вами только Златоуста, никаких вариантов нет. И вот потихонечку мы с вами начинаем и опять э, служить литургии Василия Великого, и священные дороги нас судне не за горами, когда великий пост начнется. Э, обязательно надо мне не забыть распечатки вот эти другие, чтобы все вам раздать, поскольку нам другие молитвы вы помните, да, они более длинные, более глубокие, более такие витиеватые. Но, конечно же, я хотел бы, чтобы мы, как всегда, все с вами каждое слово вы прочувствовали, каждое слово через себя мы пропустили. Вот, далее в 18 часов в этот же день, да, 6 в среду, все ночные день торжественное, когда начнется с Великого Повечеря, потом, как всегда, Лития и э, утреннее, то есть помазание, все как положено. Потом будет небольшой перерыв, кто-то может в храме остаться, Кому не кто близко тут до дома или на машине, кто а, можно съездить, так сказать, на перерыв. И дальше в 10 часов будет исповедь для тех, кому это надо, да, кто у нас утром в этот день будет избавиться прочищаться, и вообще, кто часто это делает, тем не обязательно в этот день слишком а, занимать время, да, занимать время друг у друга. А вот те, кто, допустим, реально имеет нужду или кто редко это делает, тем, для тех, кто вот, в 10 часов начнется исповедь, а в 23.30 уже часы и соответственно литургия ночная ночная рождественская литургия 6 на 7 обязательно э, приходите у кого есть силы у нас будет и поздняя литургия поэтому здесь можно сварьировать но ночная конечно у нее есть свой колорит поэтому у кого сил хватает приходите на ночную божественную литургию которая закончится около наверное двух часов ночи и мы с вами обязательно сделаем развозку уже договорились с родителем он приедет сюда к храму и всех вас в рамках города Тосно развезет, да, кого в тот конец, кого в Тосно-два. Вот, конечно, в Петербург не поедет, да, но по Тосно развезет. И, и подъезд тоже заезжать не будет. Но вот так вот, туда-сюда проедет, Так что э, не волнуйтесь, как говорится, до дома э, доберетесь. Нас не оставим то Ну и утром э, божественная литургия поздняя, 9-30 часы, 10 сама. Литургия тоже, соответственно, можно посетить для тех, кто вот ночью не сможет с там думает, что не выдержит уже, да, спать захочет, то вот, пожалуйста, есть поздняя литургия, после которой, напомню, у нас с вами планируется рождественская ярмарка. Все вы потихонечку на эту ярмарку какие-то приносите в свои изделия, еще можно приносить до шестого. Смысл ярмарки в чем? Если кто-то из вас умеет что-то там шить, вязать, лепить.